сегодня буду пробыты заварные торты. Почему вы не заварные? Потому что они коржи готовятся из заварного крема. Значит, два Ну и сода. Далее берем стакан кефира. столовых ложки борошна. Раз, два, три, четыре. Четыре ложки. Так, все это перемешиваем. мы Я его надувала, а він такой не очень сложный. Хорошо, перемешиваем, чтобы не было комочки вымешиваем и чтобы цукор, который есть в креме заварнул, чтобы оно все растало. Вот такое тесто у меня получается. Сейчас вот. включаем духовку, чтобы она нагрелась до 180 градусов. Это у меня готово. Духовка нагревается. Я беру масло и размазываю по бортику поковушку прилепить, чтобы она не доставала. И по дну. Ну что, вот, да, хорошенечко размазываем. Вот, и такой у меня бортик Копка у нас нагрелась. ми переливаем нашу в форму. Вона велика форма. мабуть 26, може ще більше. Дуже ручная лопаточка. силиконово. Так, цена сейчас надо будет Распределяем. Вот. И ставим духовочку. Вот грузовый корпус. То же самое. Берем заварный крем. воду, четыре ложки муки, раз, два, три, четыре, и все перемешиваем, чтобы не было комочков, чтобы растанул сахар. И в другой корж мы добавляем 2 ложки какао. Я добавляю без горки. Вот так, И размешала. Это будет второй корж. что я тут наляпала. Сейчас будем готовить крем. Это раз я открыю вареную сгущенку. Пять литров сметаны. Я достала воды. Написано на пачке 350 миллилитров, а вот тут 340. И вот такая математика. Елитры. Все. Елитры. Далее выкладываем сюда. Все перемешаем перемешиваем. перемешиваем. Вот такой кремчик у меня вышел. Я его пока еще поставлю в холод. Будем выпекать коржи. Так вот я достала первый корж. он пропекся. Тесто не тянется. я вам покажу. О! Значит, это классный. Настелим И буду остывать. Тут у меня будет Хоча стираємо. А ми готуємо наш ступний. Зараз приготуємо. Я е, спеціально поміяла цей бортик, щоб він е, добре прилягав. Випікав також десь хвилин 40. Переберемо наше друге тісто. Опять сюда. Выседаем. Так, все, мы не будем. Мы Чтобы было равномерно и ставим в духовку. Вот и другой коржик уже готовый, горячий. его вот видите запекся, это один остываем теперь первый кошек уже остыл мы его разрезаем на шматочку можно его просто порвать. Так. Тоже будет классно. Так. очень Дуже классный. Зараз мы другому а глазурь. Берем 4 ложки сахара, цукру. И да, вторые ложки туда. И вторые ложки попадают. Далее щешу. А, и масло. Оце. Масло треба для того, щоб воно застигло потім на тортику. І це все нагріваємо. Ось така глазурь в мене вийшла. Це будемо прикрашати тортик, коли вже зберемо. Зараз я її спробую на смак на горяче. Зараз мы будем разбирать так наш тортик. Берем цей коржик. Балынки получился. Зараз я его чуть-чуть подрежу. Вот, я просто его подрезала по краечкам. Теперь мы берем и вот так Резародомок. Просто чтобы кремчик туда зашел. Так, приступаем. Берем трошки крему и размазываем тут. Берем, вымакиваем и выкладываем в отичному порядку, и так пока не выложим все. Так, вот все я выклала. Эти кусочки взмащенные все в креме. Я беру. Вчилось, от дивіться, це дуже смачно. Але це не ПП, це тортик. Трошечки кусочок з э, несолодким чаєм чи скофом. Це буде дуже класно. це дуже буде, Зараз ми поставимо в холодильник, щоб він стабілізувався.